Как незаинтересованное лицо, как журналист, когда находился на заседаниях Романской рады, особенно первых, я могу сказать, что я видел, во-первых, лоббирование определенных интересов, когда целый ряд выступающих абсолютно наплевать было на присутствующих в зале, они выступали по своим вопросам, отчитались и все. Второе. Часть общественных организаций на самом деле ну, не тупо но очень нехорошо по отношению к присутствующим, продавливала свои грантовские проекты. То есть использовали заседания громадской Рады для того, чтобы иногда это даже было непонятно сидящим в зале. Следующий момент. Информационная деятельность. На первом заседании второй, второго созыва Рады, скажем так, очень подробно говорили о информационной деятельности, о создании своего сайта еще. Ну, было такое. Изобилие. Почему я говорю? Потому что на самом деле... Только присутствуя на соседании громадской рады, можно было понять, о чем говорят. Или слушая онлайн-трансляцию в подробном режиме. Говорили про отдельный информационный ресурс. Не в обиду будет сказано. Вот тут я могу сказать так. Из всех членов общественного совета фактически активными было 15 человек. Эти 15 сделали пассивными всех остальных. Следующий момент. Результативность. Тут уже много раз говорили. Я, например, одну фамилию Арсена Дедор уже запомнил. Но я к чему говорю? Давайте так. Есть вопрос, поднят. обсудили, не заболтали. Если обсудили, есть какие-то решения, как они реализуются, кто мешает. Как действуем, кто мешает, чтобы тому, кто мешает, остановить. У нас все останавливалось чаще всего, правильно тут было сказано, поговорили.